se te encontra, é traço rupam tasya kachauri purim mat purim kusvati arhat kundam girivaram avaradikalma Gurave Gaurachandrayuradikai Pagali Krishnaya Krishna Bhaktaya Tayat Bhaktaya Nuru Anandalila Maya Vikrahaya Hema Badavatschavi Sundaraya Tasmai Mahapremara Sampradaya Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo Bhaktave like flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable Gurudev, Asmadiya Paramaradhatama Guru Padapadma. Nitilila Pravish Om Vishnupada Ashtotara Satasi Rupanugachari Varya Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Я здесь всего я предлагаю свою шашхану отдавать Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего любимого духовного учителя. Нитя лилы правишты Ом Вишнупад Аштотара Шата Шри Рупанугачари Варья Шилы Бхакти Веданты Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my guru's guru and to his guru and his to his guru and all of the great spiritual masters in our unbroken disciplic succession going back thousands of years to see Krishna himself. Затем я предлагаю тысячи поклонов у лотосных стоп учителя моего учителя, его учителя и всех представителей непрерывной цепи ученической преемственности всех мастеров бхакти-йоги, из линии которой берет свое начало у самого Шри Кришны. And finally, I offer my pranam to all of you, dear Vaishnavas and Vaishnavas. В завершение я кланяюсь вам, дорогие Вайшнавы и Вайшнави. Шри Гурудев ки джай! Шри Гурудев ки джай!
Today we are most blessed. Сегодня мы чрезвычайно благословлены. Because we are assembled together to celebrate the divine disappearance day of a great saint, Shrivas Thakur. Так как мы собрались вместе отметить день божественного ухода великого святого Вайшнава Шривас Такура. Everyone is searching for happiness. Каждый человек находится в поиске счастья. But there are different degrees, levels, standards of happiness. Но существуют разные стандарты, то есть разные сорты счастья. So what is the highest and eternal happiness? В чем заключается высшее счастье, вечное счастье? That was realized by Dhruva Maharaj. Это осмыслил, понял принц Друва. Друва had been meditating, remembering the mantra given by his Gurudev. Принц Друва старательно следовал наставлениям своего духовного учителя, памятовал мантру, которую он ему дал. And he realized the beautiful form of the Supreme Lord in his heart. И в сердце он увидел прекрасный облик Господа. But then, after some time, that vision disappeared. Но вскоре это видение испарилось. And the shock of separation from the Supreme Lord was very painful for Dhruva, and his meditation broke, and he opened his eyes. Вот этот неожиданный шок, вот болезненной разлуки с Господом был настолько невыносим для принца Друвы, что транс его прервался, и он открыл глаза. When he opened his eyes, he saw that Supreme Lord, who was first seen within his heart, was now standing in front of him. Но как только он открыл глаза, он увидел, что тот самый Господь, которого он созерцал до этого в своем сердце, стоит прямо перед ним. And he began to weep in ecstasy. Друга разрыдался от экстаза. He wanted to speak, to offer some prayers, glorifying the Lord. Ему захотелось поговорить с Господом, прославить его. But he was just a young boy, about 5 years old. К тому времени принц был маленьким мальчиком, ему было всего лишь 5 лет. He did not know what to say. Он не знал никаких вычурных молитв или там, не мог сказать что-то достойное. So then, that very beautiful form of Lord Narayan. И тот прекрасный Господь, который стоял перед ним, Господь Нараяна. Was holding a concha in his hand. В руке он держал раковину. And very lovingly he touched the kapal, the cheek of Dhruva. Это with his conch. Прекрасной раковины он коснулся щеки мальчика. And by that touch he realized all the purports, the mysteries of the Vedas. И вот через вот это прикасание этой раковины Господа к телу мальчика произошло такое передача откровения. Мальчик тут же осмыслил все тайны ведических знаний, священных писаний. Why? Каким образом это произошло? Because that shankha, the conch. Потому что шанка, раковина вот эта. Also called камбу. Также, которая называется камбу. It is actually Shabda Brahmamay, она? The embodiment, Shabda Brahma personified. То есть это раковина, это олицетворение на самом деле трансцендентной звуковой вибрации Shabda Brahma. Shabda Brahma means transcendental sound. Shabda Brahma это трансцендентный звук. Material sound is just a sound. Материальный звук это всего лишь звук. But transcendental sound includes form, color, taste, fragrance, everything. Но трансцендентный звук содержит в себе все, все измерения. То есть там есть и обоняние, и запах, аромат там присутствует. Там присутствует и прикосновение, и вкус, все. Нитямукто сюда пурно. Completely pure and complete. There's nothing missing from transcendental sound. The entire spiritual revelation is present in that sound. То есть духовное откровение во всей полноте присутствует в трансцендентной звуковой вибрации, она полна, она абсолютно в себе. So when the Supreme Lord touched him with the conch, which was Shabda Brahmamay, then all the
realization of divine spiritual knowledge manifest in his heart. Как только Господь таким образом благословил мальчика, коснувшись этим откровением его, то тут же принц осознал в своем сердце все мудрости священных писаний. Or we can be also touched by the Chapta Brahma. И нас тоже может коснуться эта Шабда Брахма. Simply by listening to the Chapta Brahma transcendental sound emanating from the lips of Sri Guru. Это доступно, это возможно обрести Шабда Брахму, то есть услышать Шабда Брахму просто искренне, с почтением слушая трансцендентные повествования из уст истинного духовного учителя. But there's one condition. Но существует лишь одно условие. Complete surrender. Полное самопредание с вашей стороны. If one is not surrendered, then his material mind will make so much interference and will not receive the pure experience. Если нет самопредания, то, конечно же, материальный ум тут же создаст помехи в восприятии трансцендентной вибрации и все станет интерпретировать по-своему, как обычно. Now, Dhruva has become enlightened. И what is it that he realized? Друг мгновенно стал просветленной личностью. Что он осознал в этот момент? He said, "Я не вритистану вритам тава пада падма джанад бавеж саджана ката шаванейн васят." The meaning is, there are different, we are discussing, different levels of happiness. То, что мы говорили, счастье, счастье рознь, есть разные градации той степени того, что такое счастье. Свабрамма нисвама имам апината мабут кентанти каси лилитат патитам виманат. If a person is very pious in this life, following dharma, principles of dharma. Для праведного, благочестивого человека, который ведет такой должный образ жизни, чистый. They make good karma. Такой человек постепенно нарабатывает запас хорошей кармы. By which in the next life they go to Swargalok, to heaven. И вот эта благочестивая карма позволяет человеку в будущем переродиться, воплотиться на высоких планах существования, в раю. They don't drive around in BMW. Там в раю человеку не надо, там он не водит BMW. They can fly in airplanes made of flowers. Там он может перемещаться просто в воздушном корабле, сотканном из цветов. And they think, I am so happy now. И человеку там реально хорошо, он в раю, он чувствует себя прекрасно на этом. But kim tanti kasi, lulitat patitam vimanat. The sword of time. One day the sword of time comes and cuts them, and they fall. When their karma runs out, they fall from heaven back to this world of death. Но, увы, на райских планетах жизнь не вечна. Меч времени все равно обрубит и вот эту возможность такого наслаждения и такой спокойной, прекрасной жизни. И душе приходится упасть оттуда и перевоплотиться снова в теле человека или чего-то другого на Земле. So this is the result of pious activities. The happiness that comes from pious activities. It is temporary. Вот этот род счастья, он доступен благодаря благочестивой праведной деятельности, но сам по себе он не вечный. What to speak of the happiness that comes from impious activities, which is very, very meager, and brings suffering there and then, very soon. То есть вот это то, что счастье, которое доступно благочестивым. Зачем уже даже говорить о счастье, доступном грешникам? Там все понятно, это настолько мимолетно и при этом все равно уродливо, даже пока оно кажется счастьем. So Dhruva said, Са Брахмани Свамахимам Напи Наат Мабуд. Better than going to heaven is to enter into the stage of Mukti, Nirvana, liberation. И Dhruva, принц Dhruva сказал, что лучше жизни на райских планетах? Лучше сразу получить освобождение и слиться там с Брахманом. There one experiences Brahmananda, the happiness of liberation. И вот в этом состоянии уже доступно состояние счастья Брахмананды, то есть блаженство, которое душа испытывает, слившись с Абсолютом Безличностным. But there is only light of Brahman. Но в этом сиянии есть лишь оно, сияние такое однородное. Only subjective consciousness with no object. Там присутствует субъективное восприятие, но нечего воспринимать, то есть нет объекта восприятия. So this is not really ananda, really joy. Ну, то есть это блаженством на самом деле как-то странно считать. So Dhruva, when he was touched by that conscience, said,
oh, now I realize that there is a happiness more than heaven, more than liberation, million times more than liberation. И просветленный вот этим прикосновением раковины Господа, олицетворением Шабдабрамы, Друга тут же осмыслил все, он сказал, теперь мне стало понятно, что есть счастье, которое миллионы раз превосходит и счастье возможности жить на райских планетах, и счастье, доступное в состоянии Брамананды. What is that? Что это за счастье? The happiness that comes from meditating upon and hearing about the loving relationship between the Supreme Lord and his Vaishnavas, pure devotees. Это радость, которая в миллионы раз превосходит все другие высшие виды радости. Это возможность размышлять, медитировать на сладкие отношения любви и преданности между Господом и душой. Because love should have an object and a subject. Для любви нужно двое, потому что субъект и объект должен присутствовать, чтобы там могла проявляться любовь. And that love is eternal. Between the Lord and His saints. И вот это единственная любовь, которая является нетленной, вечной и свежей. Вот эта любовь между Господом и душами, которые. And it is so powerful that simply by hearing about the love of the great saints for the Supreme Lord, then there is a chamatkar vishesh. Intense astonishment. И вот эта любовь настолько могущественная, любовь между святыми и Господом настолько удивительна, что просто услышав о такой любви, человек испытывает чамадкар, вещаешь просто удивление, очень такое возвышенное удивление. Why? Because it is Шабда Брахма. Потому что это любовь и тоже проявление Шабда Брамы. When we hear about the loving pastimes between the Supreme Lord and His saints, then being touched by that sound, it is Swapakash, self-manifest in the heart, the beauty of the Supreme Lord and the beauty of His devotee and the beauty of their love. And this fills one with a joy which is far beyond this world, beyond heaven and beyond liberation. Что такие повествования о житии святых и их любви и преданности Господу обладают такой силой, что вот в форме Шабда Брамы, когда касается наших ушей, тут же эта любовь, она передается в сердце, и в сердце возможно увидеть и Господа, и Его любящего преданного слугу. Understand? Понимаете это? This is why I began by saying today, today we are blessed. И поэтому я сказал, сегодня мы чрезвычайно удачливы. И благословенны. Because we are celebrating the disappearance of the great saint Shivas Thakur. Потому что сегодня мы как раз и празднуем день ухода из этого мира возвышенного святого Шриваса Такура. By very patiently hearing his glories with faith, the beauty of Supreme Lord and his devotee and their love will cause Чамадкара вишеш. И каким образом? Intense astonishment. Так мы празднуем, слушая очень внимательно, набравшись терпения о его жизни, о его деяниях, о его размахе, его любви и преданности Господу, и в процессе слушания наше сердце будет наполняться, пропитываться чамадкар вишеш вот этим удивлением. Such joy is not available anywhere. In the material world. Удивлением и истинной радостью, которая недоступна нигде в этом мире. Кришна Гуру Бхакта Шакти Аватапакас Кришна Эйчай Рупа Карина Вилас. God, Sri Krishna, is always playing in six features. Бог, Шри Кришна всегда проявляется в шести ипостасях, в шести формах. His own beautiful form. Господь являет свою собственную прекрасную форму. He appears in this world as in the form of Shri Guru. При этом он проявляется в этом мире в облике духовного учителя Шри Гуру. And Krishna Guru Bhakta as the devotee, the saint. Господь также проявляется в облике своего святого. His avatars. Также проявляется в форме аватары. His shaktis, форме шакти, and his prakash expansions, и форме экспансии. So these are the six aspects of the Supreme Lord. То есть шесть форм, в которых Господь являет себя. They are inseparable. И они неотъемлемы.
То есть эти шесть проявлений, они являются единой реальностью, они неотъемлемы друг от друга. One non-dual absolute truth. Это одна неделимая абсолютная истина. So if it is our intention to worship God, He should be worshipped along with His powers, His associates, and His saints. Если мы серьезно намерены служить Господу, нужно понимать, что почитаем мы не только Господа, а также почитаем святых Господа, представителей Господа Шри Гуру, также разных экспансий Господа. If we remove one of these personalities, one of these characteristics, they will all disappear because they are inseparable. То есть Бог неотделим от своего святого. Если мы пренебрегаем почтением к святому, мы теряем и Бога тоже, потому что они неотделимы друг от друга. So, Sri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Sri Advaita Gadadhar, Shivas, Adigaur, Bhakta Vrinda. In the category of Bhakta, the saints, the devotees, the head of that category is Sri Vastakur. Вот как раз Sri Vastakur и возглавляет вот всю эту категорию Бхакты, то есть святого, преданного Господа. And he is actually the avatar of Narada Muni. И на самом деле Гуру Лила Шри Вастакур является аватарой Нарады Муни. So he is not an ordinary jiva. Он не просто какая-то джива. He is an eternal associate. Он в категории вечных спутников Господа. In fact, when at the beginning of the creation, when Brahma is beginning to populate the universe. На самом деле, в начале самого творения, когда Господь Брахма начинает наполнять вселенную дживами, и то есть формами жизни. First, from Brahma's meditation manifest 10 sages. То есть вначале Брахма начинает медитировать, из его медитации проявляются 10 мудрецов. Маричи, Атри, Ангира, Пуласча, Пулаха, Крату, Бригу, Вишеш, Дакша, and then Нарад. И Нарада один из этих 10 мудрецов, который проявляется из медитации Брахмы. So, Маричи, Дакша, Вишишта, these saints, they are manifested, these rishis are manifested to show the path of karma yoga in the universe. То есть многие мудрецы из этих проявленных, они приходят, чтобы явить путь карма йоги в этом мире. But karma cannot give any result without bhakti. So the last of the 10 sages is Narad. Но карма сама по себе не способна принести никаких плодов без поддержки, помощи бхакти. Поэтому Нарада, десятый из этих мудрецов, он как раз несет это направление. From Brahma manifest the four Kumaras, Sanat Sananda, Sanat, and Sanatan Kumar, they are here to manifest the path of Jnana Yoga, the path of philosophical knowledge in the world. То есть Брахмы проявились четверо кумаров, и их ответственность это они ведут вот этот путь Гьяна йоги. So it is said that Narad appeared from the lap of Brahma. Why? Because the lap is the place of affection. If you love someone, you take them in your lap. И считается, что Нарада проявился из коленей Брахмы. Колени это то есть символ любви, потому что когда мы кого-то любим или близким, мы хочется усадить к себе на колени, как ребенка своего. Вот и Нарада проявился так. And his name is Narada. The word Nara means God. Nara значит Бог. And Nara with a long A means related to Nara, related to God. Nara с кратким А это Бог, а Nara это тот, кто как-то связан с Богом, что-то относящееся к Богу. So, what is it that gives us a relationship with God? Что создает наши отношения с Богом? What gives Nara? Что дает вот это Нару? That is Bhakti. Bhakti. So, the Dati means he gives. Who gives a relationship to with God? That is called Bhakti. So Narada actually means Bhakti. He is the incarnation of devotional service. То есть Нарада, да, это дадати, давать. То есть глагол, что дает нам возможность контакта с Богом, это преданность бхакти. Поэтому само имя и означает бхакти, Нарада. То, so, что наделяет связью с Богом. That which gives us a relationship as a servant, dasya, a friend, sakya, vatsalya, parental love or madhurya, in romantic love, that is bhakti. So Narada means the embodiment of bhakti. То есть вот как раз бхакти это и есть то, что может наделить нас отношениями с Богом, там в отношении слуги,
друга, родителя, настроение мадури. То есть вот это все приходит только от бхакти. So, Srivas Thakur, he was born in the area of East Bengal, Sylhet, in a place called Srihatta. Srivas Thakur родился в деревне Шрихати в Восточной Бенгалии. In the house of a Vedic Brahmin named the Jaladhara Pandit. В доме ведического пандита, брахмана Джаладхара пандита. And later, his family moved to, they had a house in Navadvip and also in a place called Kumarhatta. У этой семьи был дом, одна резиденция в Навадвипе, одна резиденция в Кумархате. So, Srivas Thakur had four brothers. У Шривас Такура было четверо братьев. Sri Nalin Pandit, Sri Ram Pandit, Sri Pati and Sri Nidhi. Sri Nidhi, Sri Pati, Ram и Nalin. So, Srivas Thakur is so exalted. Just as the Supreme Lord appeared to Vasudeva and Devaki in Mathura, but they did not get to relish his Vrindavan pastimes. He went to Vrindavan. And they were relished by Nanda and Yashoda. So similarly, even though Sri Chaitanya Mahaprabhu was born in the house of Jagannath Mishra, but his Vrindavan Leela took place in the house of Srivas Thakur. То есть, подобно тому, как Господь явил себя Васудеву и Деваке в тюрьме Камсы, но они были обделены возможностью созерцать его сладкие игры, которые он явил уже в Гокуле, потом там во Вриндаване, в доме Нанды Ишоды. Аналогичным образом, в читании Махапрабху, он родился в доме Джаганнатха Миши, но явил свои сладчайшие лилы уже в доме Шриваса Такура. So before Mahaprabhu appeared in this world, Srivas Thakur and all of his brothers, they used to go to the house of Advaita Acharya. Еще до того, как сам Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир, родился, четверо, все братья Шриваса Такура и он, они посещали Адвайту Ачарью. And all together they used to loudly sing Харинам Санкиртан. Они ходили туда и пели Харинама Санкиртану громко вместе. And they were seeing in the world the religiosity was going down and down, people were becoming more materialistic and ignorant. Они были озабочены тем, что они наблюдали вокруг себя в мире, насколько духовность и праведность начали приходить в упадок, что люди становились все более и более материалистичными, жухлыми, атеистичными. So we think that not only Advaita Acharya was worshipping his deity and calling the Supreme Lord, but Srivas Thakur was also loudly calling to Krishna. То есть мы видим, что не только один Адвайта Ачарья призывал Господа в этот мир, чтобы восстановить, то есть мораль и праведность, а также вот в группе его поддержки был Шривас Такур с братьями тоже, они тоже вот так молились Господу. And when our Nimai Pandit was born, the wife of Srivas Thakur, that is Malini, she used to go and help Sachimata take care of the newborn baby. Когда родился Нимай уже наш, то Малини, супруга Шривас Такура, приходила и часто помогала маме Шачи ухаживать за младенцем. And Srivas and his wife Malini, they used to give advice to Jagannath Mishra and Sachimata how to raise the child. И часто сам Шривас Такур и Малини Деви, они давали советы Джаганатхи Мишри и Шайчи маме о том, как воспитывать ребенка, как заботиться о его здоровье. From his childhood, Nimai, he used to look up to Srivas and Malini as if they were his second parents. То есть с раннего детства уже Нимай, пандит воспринимал и Шривас Такура, и Малини как вторых родителей своих. Very sweet natural relationship. Были очень такие естественные, сладкие отношения между ними. So as you know, as Nimai grew up, he became a very proud and arrogant scholar. Вы знаете, когда Нимай подрос, он стал заносчивым, таким очень надменным ученым, брахманом. He would go everywhere, approaching different professors and their students, and challenging them to debates in logic and grammar. Он дерзко бросал вызов любому налево, направо, даже не только студентам, своим ровесникам, а старшим студентам, самим профессорам, вызывал их на всякие эти дебаты. But the saintly persons, they are not thirsty to establish their learning.
in the material world. Но святых чистых людей не тянет к спорам, к аргументам, не пытаются доказать что-то кому-то в этом мире. They are averse to these things because they make the heart become very hard. Это неприятно, наоборот, такие споры неприятны для них, потому что от таких споров аргументических начинает черстветь сердце. So one day, закрываться. Shivas Thakur very lovingly told that young scholar, Nimai Pandit, Nimai, tell me, why do people learn to read? И однажды Шривас Такур спросил, с любовью очень, спросил вот юного Нимая, спросил, почему люди учатся читать? Для чего люди учатся читать? Oh, you please instruct me. Поведай мне, пожалуйста, будь добр. Listen, people learn to read and become educated so they can study the scripture. И затем сам ответил на вопрос, что на самом деле люди учатся читать и получают образование с целью того, чтобы прочесть и узнать, о чем, что говорится в священных писаниях. And why do people study the Vedas, scriptures? А с какой целью люди пытаются изучить священные писания? God conscious. Чтобы познать Господа. To develop love for God. Чтобы развить в своем сердце любовь к Нему. So our education is only for one thing, to develop love for God. If we don't develop love for God, then our education is only maya, illusory. Поэтому в образовании нет другого предназначения образования, кроме того, как помочь человеку постичь Бога. И если образование не предоставляет эту возможность, то это ничтожное образование, это просто какое-то мирское, какая-то информация жалкая. Nimai Pandit said, O Srivas Thakur, you are a great saint. If you will bless me, then one day I'll become God-conscious and have love for God. Юный Нимай очень вежливо ответил своему второму папе, О, Шривас Такур, ты великий святой, поэтому лишь только с твоего благословения у меня, может быть, когда-то возникнет возможность познать Господа и очистить свое сознание. And because of the blessing of Shrivas Thakur, it came true. Так как Шривас Такур все-таки благословил его, то это и стало, это и сбылось в будущем. After the passing away of his father, Nimai Pandit went to Gaya, and there he received initiation from his guru there, Srila Ishwara Puripada. Уже потом, вскоре после смерти своего отца, Нимай Пандит отправился в Гаю совершить ритуал за усопшего отца, там помолиться, и там он снова встретил великого Ишвара Пурипада, которого он прежде встречал, но в этот раз он понял, что он хочет получить духовное посвящение у него и стать его учеником. And when he came back, Nimai Pandit was now Bhavuk Nimai, Rasik Nimai. He was no longer an arrogant scholar, but he was very humble and absorbed in intoxicating love for Krishna. И вот эта встреча уже повторная, и самое главное, вот сама, в частности, инициация полностью поменяла его. Он вернулся совершенно другим человеком обратно в Навадвипу, уже не спорщиком там, заумным ученым, а он уже был проникнут глубочайшими чувствами любви к Господу и стал очень кротким. Sometimes laughing, sometimes crying. Он являл странное, непонятное никому состояние. Sometimes dancing. Блаженство. Он sometimes going in a trance. Плакал, то смеялся, то он начинал кружиться в танце, то он замирал на месте, погруженный в глубокий транс. His own mother and other relatives, they thought that he'd become mad through imbalance of prana, of the life force. Эта трансформация испугала и его маму, и всех родственников, всех соседей, потому что они уверовали в том, что что-то нарушилось там в его организме, что теперь он сошел с ума. But no doctor could cure him. Но ни один доктор не мог объяснить, что происходит с ним, никто помочь ему не мог. So Nimai, he went to Shrivas Thakur. И Nimai тогда, отчаявшись, он отправился поговорить с Шривас Такуром. He said, oh, Shrivas Thakur, everyone is saying that I've become quite ill. Потому что он доверял ему, он спросил, Шривас Такур, все говорят, что я болен теперь. Shrivas Thakur said, if you have a disease, then I want that disease also. Шривас Такур сказал, но если ты болен, то я хочу заразиться от тебя прямо сейчас. You have no disease. These are the symptoms of love for Krishna. Да не болен ты, просто у тебя на лицо вся симптоматика любви к Богу. Then Nimai, he became somewhat pacified. He said, oh Srivas, if you also said that I had become crazy, then I would have jumped in the Ganga and given up my life. You have saved me. Видимо, так успокоило Нимай, он сказал, уф,
с облегчением. Вот если бы вышли, сказали мне, что я действительно сошел с ума, я бы пошел прямо от вас и бросился бы уже в Гангу и утопился. So, но вы меня обнадежили, я буду жить. After that, Nima used to go to the house of Shrivas every night. И после этого Нима зачастил в дом Шривас Такура, каждый вечер туда шел. And they would dance and sing very loudly the whole night. Всю ночь напролет они там пели киртаны, они танцевали вместе. They did kirtan, but only Mahaprabhu and Shrivas Thakur and other intimate associates were allowed there. Очень громко всю ночь напролет эти преданные пели вместе киртан, но вход туда был лишь по приглашению. Atheistic and materialistic people became angry. Местные атеисты всякие там обыватели стали завидовать тому, что происходит там. They were gossiping among themselves. Начались сплетни, они стали переговариваться. What are they doing in there? Соседи, а чем они там всю ночь занимаются? All this shouting and screaming, Haribol! Что это за вопли постоянные, Haribol там? Are they taking some drugs? Может, они наркоманы там? Why are they don't show any interest in philosophy? Вообще непонятно, чем они там занимаются. Философия их не интересует вроде бы как. They're so arrogant. И такие надменные все. If they keep shouting the names of God like this, God will become upset with them. Они думают вообще, что они так орут имена Бога все, но это будет вызовет раздражение в нем скоро. Don't they understand that you should say the mantra only in your mind? Так шумно как-то вот некрасиво все это вот они что не понимают, что вот надо молчаливо сидеть, думать мантру. Is there God deaf? Что, у них глухой бог, что ли? Что-то карать надо. And when the Muslim rulers of this area, they hear what's going on, then they'll come. And they'll destroy a whole village, all because of this Shrivas Thakur. Да и вообще это опасно для всей нашей деревни, потому что когда местный этот мусульманский правитель узнает о том, что тут как будто бы хинду восстание уже происходит, он пришлет своих солдат и вылупит всех нас тут. So then the news came that the Muslim king was coming with two boats full of soldiers to Navadvip. И вскоре действительно возникли слухи, что сюда едет этот мусульманский правитель, две лодки полные солдат в эту деревню. The people were panicking. И, конечно же, все жители запаниковали тут же. One of them said, "Oh, Shrivas Thakur will get up with his family and run away, and the king's men will come and they'll kill us." Они все винили Шривас Такура, что сейчас ему легко, наверное, семью там схватит, и они все убегут отсюда, а мы останемся, и нас накажут. I told you before, but you never listened to me. We should have ripped his house apart and thrown it in the Ganges. И вот эти злобные люди переговаривались. Они говорят, я тебе говорил, надо было весь дом его там порушить и выкинуть в Гангу. But now чтобы it's неповадно было. Now шуметь. It's too late. А теперь поздно уже это делать. One person said, "Don't worry, let's go and capture Shrivas Thakur and his family and just hand them over to the Muslim king. Like, this is the culprit." Другой умник придумал. And then we'll be safe. Да не волнуйтесь, давайте сами сейчас его схватим и отдадим шейху вот этого Шривас Такура вместе и скажем, что это он зачинщик, он повинен во всем, и нас оставят в покое, нас не тронут. So in this way, there was a great panic in the village. И, конечно, началась вот такая суматоха, паника, хаос там. The devotees they thought to themselves,
Nothing can happen without the will of the Supreme Lord. Преданные умиротворенно продолжали верить, что ничто произойти без воли Господа не может. And whatever happens, that is the best thing. It is by His wisdom. Они верили, что бы ни случилось, все к лучшему, поэтому, потому что Господь всегда благоволит всем. Can you think like that? Вы можете так верить и мыслить действительно каждый день? If you are disturbed by anything in your life, and you think, I have many problems. Если вы в раздражении, или если вы начинаете там квахтать, что в жизни все так жутко, плохо, и ужасно, и тяжело. Then it means you have no sadha, no faith. Значит, что нет никакой веры в вас. So the Vaishnavas, they had faith, they were not disturbed. Ну, истинный вайшнав всегда верит, поэтому он не выходит из равновесия, потому что понимает, что все происходит по воле Господа. But Srivastakur, Шривастакур, he was concerned about the other devotees. Он очень волновался, переживал об участи всех преданных. So he went into his temple room and he locked the door and began to do puja to Lord Nishinath. Он решил, что надо лучше серьезно помолиться. Он зашел в дом свой, пошел в алтарную, закрылся там и стал проводить пуджу Нирсимхидеву. So then, at that time, Vishwambar, he was wearing a very beautiful flower garland. А чем занимался в это время Нимай Пандит? Он прогуливался, на нем была очень красивая гирлянда. And very nice cloth. Такие красивые одежды. His body was made with chandan sandalwood paste. Был нарядно одет очень в этот день, с красивейшей гирляндой, тело было умощено сандаловой пастой. His beautiful curling hair was falling onto his face and framing his lotus eyes. Прекрасные вьющиеся кудри обрамляли его лицо, у него были огромные красивые глаза, каждый подобен лепестку лотоса. His lips were red, but more red from chewing tambur. У него были алые губы, но в этот день, в этот момент они были более алыми, чем обычно, потому что он жевал тамбулу. As the people were running here and there in panic, he was peacefully strolling on the back of the Ganges. И вот он ходил так царственно, степенно среди вот этих людей, которые бегали повсюду, как муравьи в панике, кто прятался, кто что-то там спасался. The envious people said, "Who does he think he is, walking around like a prince?" Завистники с презрением смотрели на него, думали: "Посмотри, как он расхаживает. Кем он себя возомнил вообще, принцем что ли?" But he was thinking. А он был занят своими мыслями. When will I reveal myself? Он думал: "Когда же всем поведать истину обо мне?" Advaita Acharya, Srivastakur, and others. They had been calling him, and he had appeared amongst them, but no one recognized him. То есть все эти преданные, они призывали Господа столько лет, и он наконец-то пришел на землю, он живет среди них, но никто понятия не имеет, что он и есть тот Господь, которого все just просили прийти. Consider it for a moment. They are his eternal associates. То есть все как мистически, все тут оформлено, они его вечные слуги, вечные спутники. Но в этой ипостаси никто не узнает Господа, то есть вот эта сила иллюзорной энергии Йогамайи. So then he was thinking, now I should reveal myself. Она скрывала его божественность все эти годы, но он подумал, наверное, наступил момент явить себя всем. And suddenly he began to roar, I am he! Громко стал прямо рычать, я и есть он! I am he! Я и есть он! And he ran to Srivastakur's house. И вот так он начал это вещать и бегом побежал в дом Шривастакура. The door to his temple room was locked. He came and kicked open the door. Дверь в алтарную была заперта, и он просто ногой выбил дверь. He said to Shrivas, "On whom are you meditating?" И спросил Шриваса, "Ты на кого медитируешь?" "Whom are you worshipping?" Ты кому поклоняешься? I'll tell you. Я тебе сейчас объясню, кому. Me. Мне. I am he. Я и есть он. And then he went and he sat just like there's an altar here. И вот у нас алтарь есть тут. It was a bit lower in Srivastakura's house. Там алтарь был ниже гораздо в доме Шривастакура. And he came and he sat on the altar of Srivastakura. И Нимай Пандит подбежал и уселся прямо на алтарь Шривастакура. And then he manifested Chaturbhuj Rup, four arms. Ну и при этом явил еще две руки, то есть Chaturbhuj форму, четырехрукую форму. Shrivastakura was trembling. Шривастакур задрожал.
Mahaprabhu said, Shrivas, all this time you did not know who I was. But I left my abode in Vaikuntha because of your loud Sankirtan. And the calling of Advaita. Мне пришлось уйти из своего духовного дома, прийти сюда на землю из-за того, что вы меня так громко призывали все время с Адвайта Ачари. And I have been here all this time, but you are so complacent. И все эти долгие годы я живу тут вместе с вами, а вы все тянете и тянете, ничего не понимаете. And that Advaita Ачари, even he went back to Shantipur just to avoid me. А вы как-то прямо расслабились, ты никто меня не замечает, а Адвайта Ачари вообще в Шантипур удалился, лишь бы избегать меня. Притраная садхунам винашаяча дускритам. I came into this world to protect the devotees and to annihilate the miscreants, so you should not be fearful. И вообще, я пришел в этот мир с целью наказать злодеев и поддержать, порадовать своих любящих преданных, поэтому тебе вообще не о чем волноваться. So now you can go on with your puja. Ну теперь продолжай молиться, вот я. Так что давай. So then Shrivas Thakur, tears were streaming from his eyes. It was amazing. Vishesh chamatkar. Ну вот в этот момент, конечно, то чувство, которое испытал Shrivas Thakur, это было удивительный чамадкар Вишеш. Как слезы струились у него из глаз. Dhruva Maharaj had the darshan of God. Ну да, мы слышали о том, как маленький принц Друва получил вот эту возможность увидеть Бога. This is amazing. Это поразительно. But it's more amazing if the boy living next door turns out to be that very supreme. Что более удивительно, если вы вдруг узнаете в один прекрасный день, что сын вашей соседки это и есть Верховный Господь. So then Shrivas Thakur, he said, No midyate bravaposeitadidam varaya gunjavatamsa parikichala sanmukaya vanyasva jekavala vetra vishana venu lakshmasriye mridupade pashupangujaya Like the prayers of Lord Brahma. И Shrivas Thakur тогда процитировал молитву Господа Брахмы, обращение к Кришне. Oh my Lord, you are the only object of all worship. О, мой Господь, ты являешься ли единственным, исключительным объектом поклонения. Your body is effulgent like a rain cloud illuminated by a flash of light. Твое тело сияет, как туча, озаренная вспышкой молнии. Your ears are decorated with gunja ornaments. Твои уши, на твоих ушах покоятся удивительно красивые серьги из ягод гунжа. You are carrying a flute and a stick and a horn. И при тебе всегда твоя флейта, палец и рожок. And with some rice and yogurt in your left hand. И твоя левая ладошка наполнена рисом и йогуртом. And standing before me with soft lotus feet as the son of Nandamohan. Ты стоишь передо мной такой прелестный малыш. У тебя такие мягкие, крошечные стопы, и ты сын царя Нанды. Oh, you yourself appeared and became the beloved of Sita Devi, the daughter of Janak Maharaj. Прежде ты проявил, ты сам пришел на землю и стал супругом Ситы Деви, дочери. Ты явил ипостась. You yourself appeared as Lord Nrisimhadev. И ранее ты тоже явился в облике Нрсимхадева. Lord Brahma and Shiva are like bumblebees at your lotus feet. И Шива, Брахма, они подобны шмелям у твоих лотосных стоп. You are Lord Narayan. Ты и есть Господь Нараяна. You are Vamandev who cheated Bali Maharaj. И одновременно с этим ты Господь Вамандев, который обманул царя Бали. You yourself are Lord Jagannath, the moon of Nilachal. Ты есть луна Нилачала, Господь Джаганатха. No one can understand you if you don't want them to understand, because your illusory power is the unlimited. Никто не сможет постичь тебя и понять тебя без твоего благословения, потому что ты лишь можешь решить, кому явить себя. Shrivas Thakur said, my whole life was wasted because you were here, but I never recognized you. Как же, как так получилось, что попусту потратил столько лет, в течение которых ты уже жил среди нас, а я не понимал этого. But now my life has become successful
All my forefathers have been delivered. Но сейчас моя жизнь увенчалась успехом. Все мои предки получат освобождение, высшее благо. So then she was taco in ecstasy. He was rolling on the ground and breathing heavily. Krishna, Krishna, Krishna. И Шивас Такур в таком экзальтированном состоянии, он пал ниц перед Господом, рыдал на земле, катался, он одновременно и плакал, и ликовал. So then Mahaprabhu said, bring all your family members. Mahaprabhu сказал, ну призови всех домочадцев, давай. So he called his wife and mother-in-law and children and aunties and cousins, everyone, they all came into the temple room. Шривас Такур побежал по дому, стал призывать всех, и жену, и детей, и свою тещу, там всех слуг. Все собрались вместе в алтарной. And one by one, all the family members and servants in the house of Shrivas Thakur, they were offering flowers to Mahaprabhu and giving Dandavat Pranam, and he was putting his lotus feet on the head and blessing them all. May your love for me increase every day. То есть один за другим все домочадцы, родственники, слуги в доме, они подходили к читанию Махапрабху, кланялись ему, предлагали цветы, он благословлял их, ставил свои стопы на их головы и давал благословение каждому. Then Mahaprabhu said to Shrivas Thakur, are you afraid of something? Затем Махапрабху посмотрел на Шривас Такура и сказал, ты чего-то боишься? Now some news has come that the king is coming with two boats and he wants to capture you specifically. Я уже слышал новости о том, что шейх едет с солдатами за тем, чтобы схватить тебя в плен и наказать. But I am the Paramatma in everyone's heart. No one can do anything unless I allow it. Но ты же понимаешь, что я сверхдуша в сердце каждого. Никто без моей санкции ничего сделать не сможет. But anyway, if somehow or other these two boats of soldiers come here. Я решаю то, что разрешить кому-то сделать или нет. Но если как-то им случайно удастся сюда проникнуть этим солдатам, then I'll be the first one to step onto the boat. Я первый поприветствую их, заберусь в их лодку. And I'll bewilder everyone. Я их просто в гипноз всех помещу тут же. So they'll forget why they came. Они вообще забудут, загипнотизирую их тут же всех сразу, они забудут, как зачем они сюда приплыли. But if by some miracle they remember. Вдруг гипноз полностью не сработает. Then I will tell the king, listen. Я тогда царю этому шейху скажу. You should bring your soldiers, bring your horses, and bring your elephants. Скажем, привози сюда своих лошадей, там своих верблюдов. Bring all your pets and animals and birds as well. Да вообще хоть всех своих питомцев собери тут, птичек, собак, кого угодно. And bring your qazi, your priests. И своих имамов позови сюда. And tell them to recite their scriptures and make all the animals and soldiers weep. И вот скажи своим имамам, пусть они Коран зачитывают, и пусть они растрогают сердца всех солдат и животных, чтобы те разрыдались. And then, when they try to do this and nothing happens, then I'll say, just see. Я подожду, пока они там будут читать, и увижу, что ничего у них не получится, и скажу им, вот видите. These are the priests who want to stop our sankirtan, our chanting of the holy names. То есть вы те, кто осмеливаетесь не давать нам поклоняться Господу и мешаете нашему движению Харинама Санкиртаны. They want to stop our singing and dancing of the names of Krishna, but what power do they have? То есть, какое... To give love to others. Какие у вас полномочия вообще нам говорить, как служить Богу, когда вы вообще там нет ни в какой шахте у вас никакой силы духовной? Now, O King, you can compare for yourself. Поэтому, о шейх, вот вы сейчас сами будете судьей. And then I'll grab an elephant. А потом я возьму слона, подведу к себе. And say, chant, Haribo, Haribo. И скажу слону, ну быстро повторяй Харибо. And I'll make the elephant chant. Я заставлю этого слона воспевать. I'll make the horses and the birds chant. И не только слона, и лошадей, и птиц. I'll make the soldiers chant and they'll all cry, feeling love for Krishna. Все солдаты эти мусульманские будут у меня воспевать святые имена и рыдать, растроганные от любви к Богу. Then Mahaprabhu said, Shivas, затем, you have a doubt. Mahaprabhu сказал, Shivas, you don't think it's possible. Ты что, сомневаешься или не веришь? I'll show you. В мою силу. Я сейчас тебе продемонстрирую. Then Mahaprabhu looked around the family members. Mahaprabhu посмотрел, разглядел всех присутствующих. And he saw a little 5-year-old girl. Увидел среди них одну 5-летнюю девочку. Niece of Shrivas, Narayani. Narayani, племянницу Шривасы. And said, come here. И подозвал ее. Иди сюда. Chant Krishna.
Девочка вышла вперед, она и сказала, воспевай Кришна. Then the little girl, Krishna, Krishna! And crying, she fell on the ground in ecstasy. Девочка вдруг вот в таких экзальтированных, сильных чувствах стала воспевать Кришна, Кришна, и просто потеряла сознание от вот переизбытка таких духовных эмоций. And then Mahaprabhu looked at Srivast Thakur and said, Now have your fears gone away or not? Мапрабху посмотрел на Шривасту и говорил, ну вот видишь, теперь ты прибавилась у тебя веры в меня. So Mahaprabhu was revealing his powers. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvishe Namaha. The most merciful incarnation is distributing love for God. To everyone. Читание Махапрабху стал являть потихоньку вот свою божественность, тот самый великодушный ипостась Господа, который дает любовь к Богу всем. Shrivast Thakur said, "Oh my Lord, I am not afraid." Shrivast Thakur сказал, мой Господь, я совсем не испытываю никакого страха. Even if you appear before me as Kal, all devouring time. Если ты даже предстанешь передо мной, как всепоглощающее время, and destroy the whole universe, и разрушишь всю Вселенную, then I will just say, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Present in my house, what? How is it possible for any fear to come to me? Даже если в форме всепоглощающего времени на моих глазах ты разрушишь всю вселенную, я буду радостно продолжать воспевать твои имена, потому что какой страх я могу испытывать, когда я оказался под твоим покровительством, ты находишься в моем доме теперь. So then, Mahaprabhu, he came out of his trance of the mood of Bhagavan and came back to the mood of being. В этот момент Нимай Пандит, он вдруг стал терять вот это состояние погруженности в свою божественность и как стал возвращаться в свое прежнее «я» обычного преданного среди других преданных. He said, don't tell anyone to anyone. И он вдруг засмущался и сказал, ты никому не рассказывай о том, что тут произошло, пожалуйста. What happened to me? Вообще, что я делал? What did I do? Что я говорил? And he was very ashamed. Ему стало стыдно и очень неловко. Because now he came in Bhakti Bhava. Просто сейчас к нему вернулось вот это настроение слуги Господа, а не самого Господа. Have I behaved in a restless way and misbehaved? Tell me, I'll kill myself at once. Он стал расспрашивать Шривасту Такура, я странно себя вел, я что-то не так сделал, я нарушил этикет, возможно, и ты мне скажи правду, потому что лучше мне помереть, чем вот так позориться. So he came back into the mood of a devotee, very, very humble, very ashamed to show any ostentation, and regretful if he has done anything, any behavior which was inappropriate. То есть к нему вернулось вот это состояние, единственное, которое прежде было ведомо всем, просто состояние преданного слуги Бога. Он стал очень кротким, извинялся за любое, что он, может, что-то он дерзко себя вел или как-то перешел какие-то границы, ему было очень стыдно. On another occasion, Mahaprabhu came in the evening to the house of Shrivast Thakur. Был еще другой случай, когда однажды вечером Нимай Пандит пришел в дом Шривас Такура. He always used to be in the mood of a devotee, but on this day again his mood of Bhagavan came, and he picked up the cloth with all the shalagram shilas on the altar of Shivas, and he sat there with that shilas in his lap. То есть обычно большинство времени, почти все время он находился в своем состоянии, вот настроении слуги Бога. В этот вечер опять у него вышло настроение, что я Бог, и он зашел в дом Шривасту Такура, в алтарную, взял там ткань, на которой возлегали все шалограм шилы, так их подобрал, взял, поднял, уселся опять на алтарь, положил себе на колени все эти шилы. And he said, Shivas, do you remember how once I, by force, I stopped your prana from leaving your body? И вдруг он громко спросил, Шривас, ты помнишь, как давным-давно я силой остановил, не дал пране, дыханию покинуть твое тело. If your prana is about to push your soul and you will leave the body,
No one can stop it. То есть когда прана, то есть дыхание, последний выдох, он выпихивает душу из тела, уже этот процесс никто остановить не может. Yes, yes, now I remember. И Шивастакур, он подумал минутку, и потом он говорит, да, конечно, я помню. He never considered it before. Но он даже не, он давным-давно не думал об этом случае вообще. Махапуза Шривас, tell everyone. И Майпани сказал, Шривас, а ты поведай остальным о том, как это произошло. Шивастакур said, many years before. И Шривастакур before Махапу was born. Стал рассказывать, на самом деле это событие случилось задолго до рождения самого Нимай Пандита. When I was a young man, I was very wild and uncontrollable. И Шривастакур стал рассказывать, в юности я был очень смутной личностью, таким бунтарем. I was merciless. Я был беспощадным. And I was offensive to guru and brahmanas. Я был наглым, надменным, я очень неуважительно относился к святым. My mind was completely restless and my heart was as hard as wood. Сердце у меня было как камень, а ум как беспокойный ветер. My mind had waves, one wave after another, of useless theories always coming in my mind. Постоянно в голове был какой-то вихрь каких-то глупых идей, теорий каких-то. And even in my dreams, I never chanted the glories of Supreme Lord. Мне не светила спокойная жизнь праведная. Даже во сне я не мог додуматься до того, чтобы помолиться Богу или подумать о нем. But unexpectedly, when I was 16, one night I was asleep, and a very kind person came to me in a dream. Но так произошло, когда мне было 16, в одном из снов я увидел вот очень доброго человека, который подошел ко мне. That kind person said, oh, Brahman, in name only. Этот доброжелательный мужчина обратился ко мне, говорит, о, мнимый, тот, кто является Брахманом только в названии, по имени. Who can give you advice? Мнимый Брахман, кто может тебе дать совет? But still, I'll tell you some advice. Все же я. Though you don't listen to anyone. Я знаю, ты никого не слушаешь, но я дерзну и осмелюсь дать тебе совет. The advice is this. Я дам тебе следующий совет. You have 1 year left of your life. Тебе остался год жить. Don't throw it away. Потому что не трать его попусту этот год. And then Shivas woke up. И Шива говорит, и тогда я проснулся. He was devastated. I will only live to be 17 years old. Проснулся очень напуганным, подумал, ничего себе, что я только до 17 доживу. Only 1 more year left and I'll die. Как это, один год всего лишь и я умру? Then he gave up all his stupid, foolish activities. Он перепугался, то есть реально встрясло, и он перестал глупостями заниматься всякими. He was thinking, what do I do now? И думал, что же делать вообще? How can I not throw away my life? То есть как не потратить попусту вот этот оставшийся год? Let me look in a holy book. Решил, говорит, загляну-ка я в священное писание, может там что-то дельное. He never looked before. До этого он никогда в руки не брал священное писание. So he went and he found one book. Пошел, нашел одну книгу. What is this? И подумал, что там написано? Так что это вообще? Нарадия Пурана. Нарадия Пурана. So then he opened it. Он открыл ее. And just began to read the first verse that he opened. Просто наугад открыл страницу и стал читать, что там написано. Харе Нама, Харе Нама, Харе Нама Эва Кевалам, Кало Настева, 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 Гати Аньята. There in the Narada Purana, it said, in this age of Kali, there is no other way, there is no other way, there is no other way to attain success. Only the chanting of the holy name, the chanting of the holy name. What? The chanting of the holy name. И там, в этой Нараде Пуране, он прочел, что в этот век Кали нет иного пути. Everything is repeated 3 times, just to make sure you don't misunderstand. Нет иного, в этот жуткий век Кали нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути обрести благо и удачу, кроме воспевания святых имен, воспевания святых имен. И в третий раз опять
подчеркивается, кроме воспевания святых имен, нет другого пути. So then Srivastava said, so then I got a japamala. Srivastava продолжал свой рассказ, говорит, тогда я приобрел себе четки. And I gave up all other activities. Перестал делать что бы то ни было. I even forgot about my own house. Я вообще позабыл о своем доме. And just day and night I was chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Был обеспокоен, вот это, что смерть ждет меня через год, что я вообще уже обо всех забыл, обо всем забыл, и вот я только вот так искренне молился, повторял святые имена все время. And everyone was laughing at me. Надо мной все смеялись. Everyone was criticizing me. Все подшучивали, дразнили меня там. But I didn't care for them. Но мне было все равно до общественного мнения. I was only counting the days in the calendar. Я главное волновал календарь. Вот я каждый день считал, сколько дней мне осталось жить. Oh, now I only have 6 months left to live. И Hare Krishna, Hare Krishna. Через 6 месяцев я отметил, что вот осталось всего 6 месяцев. After some time, now I only have 1 month left to live. Hare Krishna, Hare Krishna. Когда уже подошел последний месяц, я еще более неистово воспевал. After some time, today is my last day. И наконец-то наступил тот самый день, последний день моей жизни. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then I had an idea. И затем мне пришла в голову идея. Maybe I should listen to some Harikatha. Уже тут сижу в одиночестве. Что я тут сижу дома в одиночестве? Надо послушать духовные повествования к Харикатху. He figured it out after almost 1 year. 364 дня воспевания навело на его на такую прекрасную мысль, что нужно послушать духовные повествования. So he heard that there was someone named Devananda Pandit was giving a class on the Srimad Bhagavatam every day. Он знал уже понаслышке, что некто какой-то там Девананда Пандит каждый день дает класс по циклу Шримад Бхагавата. So he said I went there and it was very full of people and I was on the first floor on the balcony. И он рассказывает дальше. Я решил в этот день пойти туда в эту ассамблею духовную послушать какие-то мудрые наставления. Я зашел уже, дом был битком набит людьми, я залез на балкон на втором этаже, сел там на балконе. And I was listening to the pastimes of Prahlad Maharaj. Kamara Acharit Pragyo. И внимательно слушал наставления, вот там как раз шла речь про принца Прохлада. Don't waste your life. From the beginning of your life, you should try to serve God. И как раз в этот день обсуждалось, как этот юный принц говорил всем, не тратьте время попусту, вообще в юности, в детстве начинайте заниматься духовной практикой. And then the moment of my death came. И наступил момент моей смерти. And I became unconscious. Я потерял сознание. And I fell from the balcony. First floor balcony down and hit the ground in the courtyard. Наступил момент смерти, я потерял сознание, контроль, я стал лететь с балкона, падать и свалился на землю, на первый этаж. And I could feel my pran was taking my soul out of the. Now I was going. И я уже чувствовал все уже вот этот последний выдох мой происходит и уже душа рвется из тела. But then наступает смерть теперь. Just then. Но вдруг. One kind person came. Я увидел кого-то, кто идет, подходит ко мне. And put his hand on my heart. Эта добрая душа, он кладет мне ладонь прямо на сердце. And I did not die. И я почувствовал, что смерть прекращается в этот момент. All the people gathered around and they picked me up and helped me come into the house. Толпа сбежалась вокруг меня, меня подняли на руках, понесли внутрь дома. Mahaprabhu said, Shivas! I was the one who came in your dream, and I was that person who kept your soul in the body. And my pani сказал, Шривас, вот это и был я. Я пришел к тебе сначала во сне, а потом в этом дворе я подошел и положил тебе ладонь на сердце, чтобы задержать твою душу в теле. And just as iron becomes gold by the touch of a sparshamani, a touchstone, so at that moment your body became transformed. Because the Shakti of Narad Muni entered into your body. И подобно тому, как что любой металл может превратить в золото от прикосновения философского камня, спаршамани, то таким образом твое
вот эта бренная плоть, она трансформировалась, стала духотворенной. Вот эта шакти Нарада Муни вошло в тебя в этот самый момент. Адвайта Ачария jumped up, he said, it's true, it's true. Адвайта Ачария с радостным воплем подскочил и закричал, воистину, воистину. Because a dead man cannot live again. When the soul is leaving, no one can stop it. Мертвец не восстанет, то есть душа вышла из тела, уже ничего не поделаешь. This proves the message of the Vedas. That when a person becomes a devotee, he gets a new body. Вот это подтверждает то, что утверждает Веда. Дикша кали бхакта кари атма самапан, сей кали кришна кари тари атмасан, сей дея кари тари чидананандамай, апракритая тара чана бхаджай. By the process of Дикша, when the disciple surrenders to Guru, then his body becomes апракрита. Как раз и шастра, священное писание утверждает, что получив духовную инициацию, человек испытывает вот эту трансформацию, второе рождение, то есть его плоть становится одухотворенной в этот день. Адвайта Ачария said, "Oh, Sribas, you are glorious." И Адвайта Ачария радостно говорил, о, Шривас, как же ты удачлив. Because you are Sribas. Ты прославлен, ты Шривас. Вас means the home. Вас это дом. The residence place. Вас это обитель, резиденция. Shri means the greatest treasure. А Шри это сокровище величайшее. What is the greatest treasure? А что является величайшим сокровищем? Prema dana bina vyata daridra jivan dasa kori vetan mori deo prema dana. The greatest treasure is love. Величайшее сокровище это любовь. So because you are the abode, the vas. Of Sri, love for Krishna. Your name is Srivas. Тебя нарекли Шривас, потому что ты воистину обитель любви Кришны. Шривас Пандит ки. One day. Однажды. In the evening time. Вечером. It was about before 4 in the evening. Ну еще не очень вечером, это было еще до 16:00. Махапрабху was in the courtyard of Shivas dancing with all of his associates. Но Махапрабху уже был во дворе дома Шривас Такура, и там он танцевал вместе с приближенными преданными. The kirtan had been going on for some time. Уже киртан длился какое-то время, они пели, танцевали. And then Shrivas Thakur noticed some sound was coming from the inner chambers of the house, from the ladies' quarters. Вдруг Шривас Такур услышал, какие-то звуки издаются туда женской половины дома. So he quickly went there to check. Слышал какой-то шум, что-то такое. Он пошел проверить, что там происходит. And he saw that his wife and other family members were standing around the bed, and one of his sons had died. И зайдя в дом, он увидел свою жену и других там членов семьи, они увидели, что они стоят вокруг кровати, а на кровати лежит уже его мертвый сын. Шривас Такур said, stop crying. И все рыдают вокруг. И Шривас Такур зашел и говорит, перестаньте плакать. Why are you crying? Что вы сетуете? Что вы рыдаете? Шри Чайтани Махапрабху is in our home. Откуда эта скорбь, если Шри Чайтанья Махапрабху сам в нашем доме He's сейчас? Doing Харинам Санкиртан. Верховный Господь сейчас тут в вашем доме. And at this time, this boy has died. I wish that I can also have such a fortunate death. Когда я завидовался сам своему сыну вот такой возможностью уйти из этого мира, когда Верховный Господь тут стоит, поет, а он умер, ну, а вы плачете. You should not be crying, you should be celebrating. Чего вы плачете, когда вообще надо праздновать? But anyway, you are crying that you've lost a son. But if you keep crying, I'll jump in and Chaitanya Mahaprabhu is disturbed. Then you'll not only lose a son, but you'll lose a husband too, because I'll give up my life. In the Ganges, if you disturb the kirtan of Mahaprabhu now, shh. И он сказал, стал стращать жену, говорит, я понимаю, вы рыдаете из-за того, что вы сына потеряли сейчас, но если вы будете вот тут выть и мешать санкиртане Верховного Господа, будете ему испортить настроение и праздник, то я клянусь, что вы еще и мужа потеряете, потому что я уйду отсюда и утоплюсь лучше, чем потом жить с последствиями вашего поведения. Then Shrivas Thakur came back into the kirtan and was dancing. И вот так пожурив всех, он выбежал обратно на улицу и присоединился обратно к киртану, стал радостно танцевать и петь со всеми. So then, at about 6:30. Потом уже где-то ближе к половине седьмого. Mahaprabhu stopped his kirtan. Махапрабху остановил киртан.
Then he said, "O Srivas, it seems that there's a dark cloud of lamentation over your house." Я потом сказал: "Шива, что-то я чувствую странное происходит в твоем доме, как будто бы туча грусти накрыла твой дом. Что случилось?" Shiva said, "My lord, what darkness can be in my house when it's illuminated by your sweet smiling face?" Шива с такой же улыбкой широкой сказал: "О Господь, какая может быть туча тьмы над моим домом, когда солнце твоего прекрасного лика озаряет все тут трансцендентным блаженством." So Shiva Thakur, he would not let any relatively negative news come to the ears of Mahaprabhu. Shiva Thakur даже не допускал в мыслях подойти к Махапрабху с какими-то такими плохими новостями, что-то к его ушам нести вот какие-то дурные новости. Another associate came and told in the ear of Mahaprabhu, "Oh, his son passed away during the kirtan at about 4 o'clock." Кто-то из преданных, из других, кто-то другой подошел и на ушко шепнул читание Махапрабху, что сын Шривастакура умер, пока шел твой киртан. Махапрабху сказал, 2.5 часа тому назад его сын умер в доме, а Махапрабху подумал, уже 2.5 часа вот это случилось тому назад. But he did not tell anyone, and he did not. Because he did not want to stop the sankirtan. А он и вида не подал и никому не дал знать об этом, чтобы не испортить нам киртан. То есть он даже никак не поведал никому об этом. And Chaitanya Mahaprabhu began to cry. Махапрабху подумал, насколько велика его любовь, он не хотел доставлять нам беспокойство. Махапрабху, закрыв лицо руками, разрыдался. How can I even live without such a devotee who loves me so much? He does not even care if his own son dies. Yeah? That he does because he does not want to disturb my Harinam Sankirtan. Махапрабху задумался, он подумал, как я могу жить, оставить такого преданного, как Шривас Такур, который даже не осмелился, он даже ему не хотел мне рассказывать о том, что сын его умер. The devotees could not understand his words. Никто из преданных не понял. Вот Махапрабху сказал это вслух, никто это не понял. Actually, вообще. In his heart, he had decided that he would take sannyas, renounce life, and leave Navadvip, and leave Shrivas Thakur behind. But seeing the love of Shrivas Thakur, how can I do this? Когда Махапрабху сказал, как я могу оставить, как я могу жить без такого любящего преданного, как Шривас Такур, который жертвует всем ради меня? Никто не понял ничего, потому что никто даже не знал, что к тому времени Махапрабху принял решение уже, что вскоре он хочет принять монашеский образ жизни и покинуть Навадвип, уйти от всех. И вот сейчас он сокрушался о том, как я оставлю такое любящее сердце. So then Mahaprabhu composed himself and he got up and went into the inner quarters where the boy was lying. Но Махапрабху затем взял себя в руки и последовал внутрь дома, зашел на ту половину, где лежал труп мальчика. And he said to the boy, "Get up!" И сказал мальчику, а ну вставай. Why did you leave? Зачем ты ушел отсюда? So then the boy opened his eyes and sat up. Мальчик открыл глаза и привстал. He said, "My lord, everything happens only by your sweet will." И мальчик ответил, Господь, все происходит лишь по твоей сладкой воле. I was born in this body according to my karma. I have a fixed, prescribed amount of time in this body, and now that time is complete, so it's time for me to go. Я родился в этом теле, но у него был предписанный срок уже, и сейчас этот срок закончился, поэтому мне пора было уйти из этой плоти. Oh my lord, although now I have to leave this present body, please bless me that wherever I go, I never forget you. И мой Господь, мне сейчас придется покинуть это тело, но все же я молю Тебя о том, чтобы куда бы я ни отправился, в какой бы форме жизни я ни перевоплотился, чтобы я всегда помнил о Тебе. Who is a mother and who is father? Кто на самом деле тут мама и папа? I had many thousands of lives, and in each life I had a mother and father. Я прожил уже тысячи жизней, и в каждой жизни у меня был папа и мама. And I myself became mother and father of so many others. И я для других тоже тысячи раз играл роль мамы и папы. But where are those relationships now? Но где сейчас все эти отношения родственные?
As long as my destiny allowed me to be here, I was here. До той минуты, пока судьба, то есть провидение, позволяло мне находиться в этом теле, я пребывал в нем. But now that karma is complete, so I have to go. Before I go, I simply want to beg forgiveness. Please forgive me if I've made any offense to you or your associates. И наступило время мне покинуть это тело, но перед уходом я хочу попросить прощения за любые осознанные или неосознанные неудобства, которые я мог вызвать тебе или всем окружающим. Please forgive me and allow me to leave. Пожалуйста, прости меня за все и позволь мне отправиться. Mahaprabhu gave him permission. Отсюда, туда, где мне положено быть, и Махапрабху позволил ему. And then the soul left. И опять тело легло на кровать, и душа покинула. And everyone became enlightened. И все присутствующие там получили, они стали просветленными. This pastime is called Shokanashana Lila, the pastime which destroys all lamentation. Эта лила называется Shokanashana, вот это событие, которое развеивает всю скорбь. If you want all your lamentation to be destroyed, you should remember this beautiful pastime. Вы можете медитировать, но это размышлять об этой, об этом событии, об этой лиле, чтобы изгнать всю скорбь из своего сердца. All the members of Shiva's Thakur's house, they became in ecstasy, and it was as if their previous lamentation was like a bad dream. То есть все присутствующие, все там родственники, которые они стали свидетелями того, что произошло, они почувствовали такое пробуждение, они возрадовались, им казалось, что вот их прежние слезы, скорбь, вся печаль, это был как дурной сон, который развеялся. So with Kirtan, they carried the boy's body to the Ganges and they did the last funeral rites. И уже очень радостно все возложили тело мальчика на паланкин и понесли его к Ганге, и чтобы там провести последние ритуалы за усопшего. Then Mahaprabhu said to Shrivas Thakur, O Shrivas, you were not affected by this incident. И читание Махапрабху сказал Шривас Такур, ты вообще на тебя никакого влияния не оказало это событие. And you are so devoted to see Krishna. Ты смерть твоего сына даже не оказала никакого влияния на тебя. Ты настолько предан Богу, Кришне. What to speak of you being free from the entanglement of material existence? Anyone who sees you will become free from this material existence. Сила твоей преданности и любви к Богу такова, что не только ты сам вызволишься из этого существования мирского. Любой, кто узреет тебя, получит освобождение из этого мира. Then he said, Nityananda Prabhu and myself, we are your two sons, and we will never leave. И провозгласил тот же Нитянанда Прабху, я мы твои сыновья, мы тебя никогда не оставим. Всегда будем с тобой. So even though Chaitanya Mahaprabhu he took sannyas and went to Jagannath Puri, but it is said wherever Shrivas Thakur was having kirtan, Mahaprabhu always used to appear there. So his words are true. We are your sons and we will never leave you. И вот эти слова они сбылись. То есть несмотря на то, что сам позже Chaitanya Mahaprabhu принял монашеский образ жизни и покинул Навадвипу. Но все же он сдержал свое обещание, и считается, что где бы ни происходил киртан Шривас Такура, Махапрабху, Нитянанда Прабху всегда проявлялись в этом киртане, участвовали. On another day, today was so much time in Шривасанга. То есть еще был один случай, тоже произошел в Шривасанга во дворе дома Шривас Такура. Hare Krishna, Hare Krishna. Thank you.
day Mahaprabhu and all associates were having kirtan in Sri Vasangar. Однажды, когда Махапрабху со всеми спутниками проводил очередной киртан во дворе дома Шривастакура. But then Mahaprabhu stopped. He said, "Why am I not feeling the ulas?" Во время киртана Махапрабху неожиданно остановился и сказал, почему я не испытываю никакого уласа? Why am I not experiencing the expansion of joy? Почему я не испытываю никакой радости сейчас? Is there some vijatya? Что странное происходит? Some outsider in this house? Почему во мне отсутствует моя обычная радость, которую я испытываю всегда в киртане? Может, кто-то чужой прокрался в дом? Сивастакур Алук. И мешает своей тут энергетикой. И Сивастакур сейчас все проверю. So he went and he was looking here. Побежал по дому. He could not find anyone. Оббежать весь дом, двор посмотреть. Может, чужой действительно кто-то с другим настроением прокрался туда и мешает. So then they began kirtaning. И вернулся, доложил, что нет никого чужого, и давайте, ну, возобновлять киртан. I am somehow not feeling the olas still. Снова Махапрабху остановил преданных. Да нет, по-прежнему вот что-то у меня нет вкуса, нет радости. Then the devotees became afraid. Преданные как-то уже расстроились, испугались, думали, что происходит. They thought maybe we have made some apparat, some offense. И каждый присутствующий. Because there's no one in the house. Застыдился за себя уже, думая, если никого чужого в доме нет, может это я порчу тут всем настроение, может я нагрешил или какое-то что-то, ну, прегрешил, а теперь это Махапрабху чувствует, это мешает его киртану. There's a very profound teaching here. И тут кроется глубокий урок. The premananda, the joy of love for Krishna. Вот это чувство, порыв духовной любви к Кришне, премананда. It will never manifest in worldly association as satsang. Вот это состояние духовного экстаза, духовной любви никогда не проявится в материальной среде, то есть среди обывателей, среди материалистов. Асатсанга тяга и вайшнава тяга. То есть почему? Стрисанга эйка асаду кришна бхакта ак. The first activity, the sign of a vaishnava is that they leave, they give up worldly association. Why? Because even a person having ecstatic bhavs in the company of worldly minded persons, their emotions will not manifest. То есть святая личность, один из симптомов вайшнава, то, что он бежит от светского общения, то есть он не хочет никакого контакта с обывателями, потому что это, ну, даже возвышенному, утонченному обывателю тяжело иногда с грубыми обывателями, а для вот чистого сердца это невыносимо быть. This is Mahaprabhu's teaching. Среди безбожников. И вот тут важный урок в этой лире такой приоткрылся. Shivastakur said, "Let me have another look." Shivastakur сказал, давайте все-таки я еще снова по дому похожу, поищу. And then he saw there was one basket of grain. Он пошел смотреть, кто может где прятаться, увидел одну корзину с зерном. And behind the basket of grain there was some cloth. Какую-то тряпку увидел за этой корзиной с зерном, которая стояла. And underneath the cloth, aha! На подканью. He found. Он нашел. Сасуди. Сасуди свою. Сасуди was Malini's mother, his mother-in-law. Это была его теща, которая пряталась там за корзиной. Сасуди. So Сасуди, she had no permission. Но ей никто не разрешал там участвовать. To come in the confidential Maharas. То есть, несмотря на то, что это была теща, ее никто там не благословлял на то, чтобы участвовать или стать свидетельницей Махарас Киртана Чайтанья Махапрабху. So, the teaching here is that урок тут следующий. One cannot see, one cannot discover the pastimes of Чайтанья Махапрабху by empirical investigation. То есть, невозможно постичь лилы Махапрабху просто попытками их расследовать или познать своими попытками. Научный подход не подможет. The vision of his divine pastimes is only by his kripa. То есть просто это как вход в это иное духовное измерение только по благословению. То есть по его сладкой воле он может явить вот это откровение, свой облик и свои лилы. So Shrivastaka ordered someone, oh,
grab her by the hair and throw her out of my house. И он повелел кому-то из слуг: возьмите тещу за волосы, тащите ее прочь на улицу отсюда. So then a very obedient servant came and got her from the Слуга не смела слушаться, схватил сосуди и тащил ее на улицу. When Shivas Thakur gave this order, he was trembling. Когда Шивас Такур давал это приказание, он прямо дрожал. So this is very significant also. Это тоже важный момент. Mm-hmm. If you are angry, если вы в гневе, then you tremble. Вы впадаете в дрожь. You're on fire. Дрожит от гнева прямо. But when do we become angry? А когда мы гневаемся? We become angry when someone makes an obstacle to our sense gratification. Обычно мы гневаемся, когда что-то идет не по-нашему, что кто-то мешает нам наслаждаться так, как мы хотим. This is the truth. Это истина. But Shrivas Thakur is a saint. Но Шривас Такур — это святая личность. That means he has no bodily identification. Он не станет дрожать таких причин. Он не отождествляет себя с плотью, совершенно с чувствами своими. You can see a saint walking here and there, but they never think I am walking here and there. Что, и святой, когда вы за ним наблюдаете, вы думаете, вот он идет, движется. Найрам кинчит кроми ти. А он не воспринимает себя как идущего даже. They don't identify with their body. Совершенно по-другому воспринимает реальность, чем мы. They have no conception of this is mine and this is yours. Они не думают, это мое, это твое. They see, oh, all are existing within the one absolute truth, the supreme. Они видят, что все и все существует в одной этой неделимой реальности, Верховном Господе. They have shakshitva, witnesshood towards their own body. Without identification. Святым людям присуще состояние сакшитвы, то есть они ведут себя как свидетели всего происходящего, наблюдающие. So Shrivas Thakur cannot be trembling with actual anger. Поэтому от гнева мирского он никак дрожать не будет. That means the material anger that comes from unfulfilled desire. То есть мирской гнев ему неведом, потому что мирской гнев — это продукт, это раздражение от того, что мы не можем исполнить какие-то свои желания. От этого мы злимся. He was trembling because his entire existence is the happiness of Chaitanya Mahaprabhu. Он дрожал по другой причине, потому что он видит смысл своей жизни как служение Шри Чайтанья Махапрабху, как предназначение его — радовать Чайтанью Махапрабху. This is the nature of bhakti. Это природа преданности, бхакти. Нижо премананда яди севананда бади сеандира бхакта се бхакти махакроди сеандира прати бхакта хой махакроди. If a devotee feels ecstasy, but his own ecstasy is getting in the way of service to Krishna, getting in the way of pleasing Krishna, he becomes angry even with his own ecstasy. What to speak of his mother-in-law? То есть преданный может испытывать божественный восторг, даже от состояния любви. Он может испытывать такое блаженство, что его тело может от этого дрожать. Но преданный будет порицать собственный восторг и вот эту экзальтированную радость из-за того, если она становится помехой ему в служении, если вот это состояние мешает ему служить. То что же говорить о состоянии, которое будет вызвано из-за того, что помеха — это теща, которая мешает Верховному Господу вкушать расу. The happiness of the devotee is pure and without any faults, because his happiness is exactly correlated to the happiness of the object of his love, Sri Krishna. Счастье чистого преданного на полностью, оно безупречно чисто, там нет никакого эгоизма, потому что это счастье, оно полностью симметричное, параллельно счастью объекта любви. So there's not the slightest scent of selfishness. Там нет ни капли эгоизма в чистом сердце. So when Shrivas Thakur saw his mother-in-law hiding there, и когда он увидел свою тещу, которая там прячется, he was trembling. Он стал дрожать. That, oh, my lord's the divine lila. His pleasure is being disturbed. То есть это было духовное возмущение по поводу того, что лила моего объекта моей любви, объекта моего поклонения была там, то есть произошла помеха его лилам из-за того, что моя теща тут прячется и подглядывает. So he had her removed. Поэтому сразу убрать ее отсюда. And then, when he came back to the kirtan, then Mahaprabhu was feeling blissful. Как только... Oh, now I feel ulas. И как только теща
еще убрали оттуда с территории, когда он вернулся в Киртан, Махапрабху тоже как бы засвидетел, что о, сейчас радость. Радостно как-то стало, легко вдруг. And now Mahaprabhu was feeling ulas, Shrivastava was feeling ulas. Так как в состоянии Shrivastava. Overflowing of joy. Отражается, то есть состояние Махапрабху отражается в сердце Шривастакура. Как только читание Махапрабху снова стало радостно и легко, и Шривастакур тоже испытал улас. Hare Krishna, Hare Krishna. One morning, early in the morning, однажды рано-рано утром, Shrivas Thakur came out from his house. Shrivas Thakur вышел на порог своего дома. And there, прямо там на пороге дома, were all the paraphernalia стояли все for the worship of Durga. И на пороге у него там каким-то образом оказались все парафиналии, все ингредиенты для поклонения богине Дурге. There were the red flowers. Красные цветы ей любимые. And wine. Вино там было. And red sindur. Красный порошок синдур. And when he saw this, и когда он увидел все, then he looked at the people who were outside his house. А уже снаружи толпился народ и смотрел на его реакцию. The truth has been discovered. И он вышел на улицу, он увидел это, потом посмотрел на толпу, которая там сказала, говорит, о, кошмар, наконец-то все проверили. That though outwardly I behave like a Vaishnava, a devotee of Vishnu, but secretly I have been worshipping Durga, and now everyone will know about it. И он так громко сказал, увы, увы, теперь вот правда вся всплыла наружу, все проведали, что несмотря на то, что я притворяюсь Вайшнавом, то есть преданным Вишну, что тайком я поклоняюсь богине Дурге. So, because this was a tradition in Bengal at that time. То есть в то время на самом деле это было в моде, это было очень популярно в Бенгалии поклоняться Дурге. Many of the high-class Brahmin families. Много высококастовых брахманских семей. They are the saying. Antarshakta Bahishaiva. Sabayam Vaishnava. That means inside you should worship Durga. У них была у брахманов многих поговорка, что в сердце нужно, внутри в Дурге надо поклоняться. But outside you say you worship Shiva. А внешне говорит всем, что поклоняешься Шиве. But when you go to a public place, then you say that you're a Vaishnava. А на публике говорит, что ты представляешься Вайшнавом. So this was going on. То есть это не было чем-то там, но and in this tantra shakta puja, people do all types of very degraded things. Ну это достаточно омерзительные такие ритуалы, они совершают это шакты там поклоняясь и шакти там и Шиве там. But if they go into a public assembly, then they put on tilaka, say, I am a worshipper of Vishnu. Потому что такие тамагунные ритуалы, но на публике лучше с красивой тилакой, с светлой белой одеждой представиться как вайшнав всем. So, when Shrivas Thakur said this, then the people said, oh, it cannot be true, we don't believe you. Когда люди увидели вот эту реакцию Shrivas Thakur, его слова, все сразу сказали, да не верим мы тебе, ты наговариваешь. What happened? А что на самом деле произошло? One envious Brahmin named Gopal Chapala. В городе жил один завистливый брахман Гопал Чапала. He was so envious that Shrivas Thakur was respected. Он не справлялся с завистью, потому что вот ему было так обидно, что все уважают Шривас Такура. That he was trying to incriminate him, to frame him, and make him look in the eyes of the public as if he is secretly a shakta. Просто его это просто зло разбирало. Он всячески придумывал постоянно какой-то саботаж, какие-то провокации, чтобы посрамить публично Шривас Такура, чтобы испортить ему репутацию. So he had put this paraphernalia outside the home of Shivas. Это он ночью пришел и выложил весь этот подносик с парафиналиями для Дурги на пороге дома Шривас Такура. Now, just consider the character of Shrivas Thakur. А теперь просто задумайтесь, рассмотрите вот качество характера Шривас Такура. He's being framed. He's being wrongly accused. False accusations in public. То есть его ни за что, ни про что публично обвиняет в чем-то. Yet he did not try to defend himself. То есть клевещут на него,
получается, но все же он вообще не пытается оправдываться и говорить, что он не виноват. Why? Почему он так отреагировал? Because he has no desire for pratishtha, for reputation. А потому что ему не интересна репутация, у него нет там никакой жажды к почестям, уважению, общественному, хорошему общественному мнению. Sava anarta pibhaya, you can give up all anartas, you can give up attachment to your house and family and become a renunciate even. You can give up so many things, but you cannot give up the desire for pratishtha, reputation. То есть вот это желание. Very difficult. Желание признания, уважения — это очень тонкая заноза. То есть человек может отречься и от положения в обществе, и от дома своего, и от родственников, от жены, от детей, от всего. А все равно в сердце продолжает вот это жить, это желание быть признанным, уважаемым, иметь последователей. Only by guru seva, by serving the spiritual master, can the power of bhakti come in the heart, and that devotion will wash away the desire for material reputation. Поэтому вот эта пратиштха как раз является очень тонкой анартхой, ее трудно изгнать из сердца. Это такой кропотливый процесс, чистка сердца посредством служения духовному учителю, служения. No one can overcome it by their own power. То есть собственными усилиями невозможно так взяться за себя и сказать: сейчас я изгоню из сердца вот это желание славы и признания. Это because не под силу никому. The mind is so crooked. Потому что ум такой вредный. То есть ум подлец, и он не даст человеку самому справиться с этой проблемой. The mind goes, I want to be a pure Vaishnava. Что ум будет говорить: да я ж хочу быть чистым вайшнавом. And free from pratishtha. Я не хочу почести и славы. And when I am free from all pratishtha, everyone will respect me. Но как только я избавлюсь от пратиштхи, все меня будут уважать и прославлять всячески. The mind is very tricky. Вот ум вот таков в своей природе. But Sri Vyasa Thakur is completely free from any desire for worldly reputation, even when he's provoked and falsely accused. He just goes along with it. Oh, this was Krishna's arrangement. Но Шри Вяса Такура невозможно такое спровоцировать, потому что в нем действительно нет никакой пратиштхи. Поэтому он увидел, что там, ну да, вот, вот такая провокация. Ну, такова воля Кришны. Если со мной это случилось, кто-то даже это организовал, ну, будет так. Oh, just see how Jesus Christ was falsely accused and punished. Как обошлись с Иисусом Христом, как его ложно обвиняли, клеветали на него, как его истязали. Many saints throughout the years, saints, martyrs, Haridas Thakur and others, they never resisted. И даже если посмотреть историю всех святых, почти все были мучениками, то есть это нелегкая доля быть святой личностью. Харидас Такур тоже над ним издевались. Его наказывали, пытались убить. Because they have no ahankar, no false ego, and they have, they see the hand of God in everything. Но святые все терпят и все переносят, потому что в них нет ложного эго. Они во всем видят Божью волю, Его руку во всем происходящем. So even though Sri Vyasa Thakur admitted to what he had not done, but no one believed him. И несмотря на то, что Шри Вяса Такур тут же так признался в том, в чем он вообще не был повинен, никто даже не поверил в это. And after that, that envious Brahmin, only within a few days he got leprosy. Но не прошло несколько дней, как этот завистливый брахман заболел проказой. In his hands, in his face. И везде эта проказа завелась в теле, в руках. He was in extreme pain. Это очень болезнь причиняет жуткую боль. And he had to leave his home because he would contaminate others and live alone outside. А с прокаженными никто быть рядом не хочет, ему пришлось покинуть свой дом, всю свою семью и уйти там прятаться от всех, жить в одиночестве. One day Chaitanya Mahaprabhu came by. И однажды Чайтанья Махапрабху проходил мимо. And that Gopal Chapala was begging. Oh, please help me, help me. И Гопал Чапала уже не выдерживал своего состояния, своей этой боли, он стал молиться Чайтанья Махапрабху: пожалуйста, помогите мне. Махапрабху said, you made offense to my devotee Sri Vyasa Thakur.
Махапрабху посмотрел на него и сказал, да ты оскорбил моего преданного Шривастакура. So you haven't even begun suffering yet. То есть ты подлость совершил против моего преданного, поэтому ты еще даже не знаешь, что такое страдание, это только начало сейчас, цветочки. You go to hell for thousands of lifetimes and suffer more than this. You're just starting now. Это лишь цветочки, то, что ты сейчас испытываешь. Ягодки будут там в аду, куда я тебя намного жизни отправлю за вот это твое поведение. And Mahaprabhu continued on his way. И просто мимо пошел него. But years later, но прошли годы. After Mahaprabhu had taken sannyas and was staying in Puri, after some time he came back to Navadvipa. То есть уже прошли после этого несколько лет. Чайтанья Махапрабху принял монашеский образ жизни, потом отправился в Пури, а потом он посетил Навадвипу снова. And again, that Gopal Chapala came to Mahaprabhu. И весь этот пораженный проказой Гопал Чапала опять приполз к Чайтанье Махапрабху. He had suffered so much for so many years. И действительно, эти годы он жутко-жутко страдал. Mahaprabhu said to him, Махапрабху спросил его, you have made offense to Srivas Thakur. You should go to him and ask for forgiveness from him. Махапрабху сказал, ну что, не понимаешь, ты подло поступил по отношению к Шривас Такуру. Почему ты не пойдешь и не попросишь прощения у него? So he went to Shrivas Thakur. И Гопал Чапала тогда пошел к Шривас Такуру. And Shrivas Thakur, he never takes offense for anything. А Шривас Такур никогда и не обижался на него, потому что он ни на кого не обижается ни за что. And he forgave him and blessed him. Но он сказал, конечно же, я прощаю тебя и все, как я могу тебя благословить, все как благо тебя пожелать, я желаю тебе. And miraculously, his leprosy went away. И мистическим образом тут же эта проказа стала уходить. Он все раны стали заживать у него на теле, он стал исцеляться. Then Гопал Чапала. Гопал Чапала, he became a Vaishnava. И после этого сам Гопал Чапала уже стал вайшнавом. And he realized the glories of the saints. И он тогда полностью понял славу святых. And his name was Devaki, now Devaki Nandan Das. И он получил новое имя духовное, Devaki Nandan Das. So in the song, there's a song Vaishnava Vandana. И у нас в песниках есть песня Vaishnava Vandana. Vrindavan basi jato Vaishnavera gana Pratame Vandana Kari Sabara Charana. First of all, I am praying at the feet of all the Vaishnavas of Vrindavan. То есть это прославление Вайшнав. И в этой песне он поет вначале, я молюсь и прославляю всех Вайшнавов Вриндавана. Then I fall on the ground again and again and pray for the mercy of the Vaishnavas of Jagannath Puri. Потом я падаю ниц и молю о милости снова и снова всех Вайшнавов Джаганнатха Пури. And then I am praying and begging for love for the lotus feet of the devotees of Navadvip. А затем я обращаюсь за благословением в форме любви к Богу ко всем вайшнавам Навадвипы. I bow down and pray to all the Vaishnavas in Gaudadesh. Я кланяюсь и молюсь всем вайшнавам, живущим, обитающим в Гаудадеше. Еде шеде джесе байсе горангераган. I pray and bow down to all the devotees in whichever country they live in. Я кланяюсь и молюсь. In every country. Вайшнавам, всем интернациональным вайшнавам, где бы они ни жили, в какой стране. Хая чейна, хая бейна, прабху джату дас, абра чарана бандан данти каригас. Taking straw between my teeth, I bow down and I pray to all the devotees of the past, all the devotees of the present, and to everyone who will become a devotee in the future. Зажав соломинку в зубах, смиренно я молюсь всем вайшнавам прошлого, всем вайшнавам настоящего и всем вайшнавам будущего, всем тем, кто станет вайшнавом. Браманда турите шакти даре джане джане эйвера пурана гуна гай джейва шуне. One Vaishnava, один вайшнав, has the power to deliver whole universe. Даже один вайшнав обладает мощью для того, чтобы освободить всю вселенную. Just like you know that Narad Muni has a disciple named Prahlad. Вы знаете, что у мудреца Нарада есть ученик, которого зовут Прохлад. That Prahlad came in Gauralila. Этот Прохлад. In the form of Vasudev Data. Проявился в Гауралиле в форме Васудева Даты. Once Mahaprabhu was glorifying Vasudev Datta. Однажды Чайтанья Махапрабху прилюдно прославлял Васудева Датту. He said he's so generous.
He doesn't know how to manage his finances. He spends all of his money on serving the devotees. He has nothing left for himself and his family. Васудев настолько щедрый, он вообще настолько великодушный, он тратит деньги налево-направо, на вайшнавов, на программы, на все, он даже не умеет своими финансами заведовать, он вечно без денег остается из-за своей щедрости. So, Shivananda saying, I want you to manage his finances. So, поэтому меня беспокоит его финансовое положение, я хочу, чтобы ты, Шивананда Сен, присматривал за его расходами. That Vasudev Dutt came to the lotus feet of Mahaprabhu, bowed down, and he was crying. Тот самый Васудев. Piteously. Да, подошел к Чайтанье Махапрабху и безудержно, как ребенок, он рыдал у его стоп. He said, "Oh my Lord." И сказал, мой Господь. There are millions of souls moving in this universe. В этой вселенной находятся миллионы душ. And they are suffering. So much from their karma. Все эти души, воплощенные в разных телах, все они страдают от своей кармы. Please give all of their karmas to me, and let me suffer for them, and let them be free. Я умоляю тебя, помилуй их, отдай мне всю их карму, и отпусти их, дай им освобождение, а я отработаю, я отстрадаю всю карму за них. Consider it. Задумайтесь об этом. Can you do it? Вы готовы на такое? Would you tell to someone, oh, I'll take all your bad karma. Вы готовы сейчас всем озвучить? Я даю. One person. Не всей группе, а даже одному человеку. Вы готовы сказать, я беру на себя всю твою карму? Are you ready? Вы готовы к такому шагу? Consider it. Задумайтесь о том, это сердце вайшнава, как вайшнав мыслит и как он сострадает на самом деле. All the people of the universe. Все люди во всем. All the living entities. И все, не только люди, а все существа живущие. Even those who appear to be very wicked. И даже все, которые кажутся противными, вредными. And doing terrible things. Гадами какими-то. But he is thinking every soul. Each soul is part of God. Но святой даже негодяев воспринимает как частичку Божью, то есть как душу Божью. Атмопам яйна сарватра, сарвам пассати сарджуна, дукам ча ядива сукам, сайоги парамаммата. Krishna said in the Bhagavad Gita that that person who sees that everyone is just like me. Шри Кришна объясняет в Бхагавад-гите, что тот человек, который видит всех равными себе, как себя самого воспринимает. Why do you think I am better than this person? Почему каждый думает, что он лучше других? Everyone is soul. Если каждый это душа. So Krishna said, that person who sees everyone is same like me. Everyone. И говорит, что тот человек, который воспринимает всех как самого себя, ничем не хуже. Атмопам яйна сарватра, сарвам пассати сарджуна, and дукам ва ядива сукам. And he sees that the happiness and the suffering of others is his own. И этот человек, он сопереживает и радости других, и печалям других. Он воспринимает и боль, и радость других, как свою собственную. Сайоги пармаммата. Krishna said, that person is the best yogi. Вот Кришна провозглашает, что такой человек – это лучший йог. If someone else is in difficulty, in pain, что если кому-то больно, у кого-то трудности возникли в жизни, then we may think, oh, thank God it's not me. То кто-то может сказать, слава Богу, это не со мной происходит. But this is the ignorance. God, this is the only body identification. Но это просто проявление невежества этого обусловленного состояния человека. The Vaishnava, the saint, is paradukha dukhi. That means the suffering of others. He feels that it's his own. Vaishnav, он реально воспринимает страдания других как свое. Настолько трепетно, сострадательно он ко всем относится. He can tolerate any problem to himself, but he cannot tolerate others' problems. Он всегда готов терпеть собственные проблемы, трудности, боль, но ему нестерпима боль других. So Vasudev Dutt was crying for whom? For all of us. За кого так плакал Васудев Датт? За всех нас. And he prayed, "Oh Mahaprabhu, please give me all their karmic reactions and let them be free." Чайтанья Махапрабху, отдай всю их карму мне, их помилуй,
Все пусть эти страдания перейдут на меня, которые им суждены. Мапусет. Чайтанья Махапрабху сказал. Just like if there is a tree called Удумбара, it has millions of small fruits on it. Сказал, подобно плодовому дереву Удумбара, на котором много-много маленьких плодов. So if one small fruit will fall from the Удумбара tree, then what is the loss? Так вот, если крошечный плод упадет с этого дерева, то что, кто там заметит, что он потерялся? So in the same way, if one universe is cancelled, то даже если отменить all the living entities are liberated, одну вселенную и отпустить оттуда всех живых существ, this is nothing. Это вообще не событие. Mapu said, if there's a pot full of mustard seeds floating in the ocean. То есть если бросить в океан горшок полный горчичных семян, and one of those hundreds of thousands of mustard seeds fall in the out of the pot. И одно зернышко из этих десятков тысяч зерен в этом кувшине как-то выпадет, вывалится в океан. Then what is this? Nothing. То кто это заметит? So all the material universes, they are like mustard seeds. Uncountable material universes are like mustard seeds in a clay pot, floating in the causal ocean. То есть у вселенной вот такое же бесчисленное количество материальных, как вот этих семян в кувшине, и все они вот плавают в этом кувшине в океане, в причинном океане. So Mahaprabhu said to Vasudeva Datta. Махапрабху сказал Васудеву Дате. That Krishna's only kritya is to fulfill the desire of his bhritya. И он сказал, единственное критья Кришны исполнять желание его бритья. Критья means activity. То есть единственная задача Кришны, его деятельность. The Supreme Lord has only one activity. That activity is what his devotee desires. He wants to fulfill that. У Бога нет другого дела, кроме как исполнять пожелания своих истинных преданных. So Mahaprabhu said to Vasudeva Datta, he said, because you have desired the liberation of all the living entities, then for sure Krishna will liberate everyone in this universe. Он сказал, и так как ты, истинный преданный Кришна, сейчас пожелал, озвучил эту просьбу, чтобы освободить все живые существа из этой вселенной, наверняка Кришна исполнит ее. So this is the meaning. Brahmanda Triti Shakti Dare Jane Jane A Veda Purana Guna Gai Jeva Shune. All the Vedas and Puranas say that one Vaishnava who prays for all the people of the universe can melt the heart of the Supreme Lord and deliver everyone. То есть этот Браман подтверждение тому, что Веды, Пураны утверждают, что даже один чистый преданный своей молитвой может так повлиять на сердце Господа, чтобы освободить всю Вселенную. So this is Vaishnava Tattva. Это the Tattva of the Bhakta, the devotee. Истина о преданных Бога. Vasudev Datta is Prahlad Maharaj, and Prahlad Maharaj is the disciple of Narada, and that is Srivastakur. То есть Васудев Датта — это проявление Прахлад Махараджа в Горалилах, а Прахлад Махарадж — ученик Нарада Муни, коим в Горалилах является Шривас Такур. So we are very fortunate today. Поэтому мы несказанно удачливы сегодня. I pray that some of you have experienced some Vishesh Chamatkar. Chamatkar Vishesh. Надеюсь. Astonishment. Deliberating on the love between the Supreme Lord and Shivas. Я очень надеюсь, что хоть некоторые из вас испытали этот чамадкар вишеш, это изумление, услышав этой любви Господа к своим преданным и любви преданных Господу. So today is Srivastakura's disappearance day. Сегодня день ухода Шривастакура. Usually when someone dies, then people think, oh, this is a very bad day. Обычно в день похорон смерти все считают это очень плохим днем. But for a saint, the disappearance day is a wonderful day. То есть все считают день смерти это несчастный такой день, но because that day a saint leaves this world, he's very happy. Для святого день его ухода из мира на самом деле очень радостное событие покинуть этот. So though we can feel separation from him, и несмотря на то, что мы испытываем чувство можем испытывать чувство разлуки с ним, he is very happy to go to see Krishna. Но он-то очень рад, что он ушел из материального мира в духовный мир, где он может всегда быть. So the question comes: when Srivas Thakur disappeared on this day? Когда возникает вопрос, тот день, когда ушел Шривас Такур из этого мира? Then where did he go? Куда он отправился? In his original form of Srivas Thakur,
He went in the apricot lila of Navadvip. So forma Шиластакура, он просто He's with Chaitanya Mahaprabhu eternally in Navadvip. Просто скрылся и остался в апракат лилах Чайтанья Махапрабху, в которых он всегда и был, то есть в невидимых нити лилах Чайтанья Махапрабху, там он присутствует в облике Шиластакура. In his form of Narad Muni. Но в своей постаси вот этой Нарады Муни. He went to Vaikuntha. Он отправился на Вайкунху. Where he's glorifying the Supreme Lord. И там он с другими прославляет Верховного. His Vaikuntha form. He has a form also in Vrindavan. Да, Ишвария форма Нарада Муни, в которой он присутствует на Вайкунтхе. Также у него есть Мадурья форма. And there in Vrindavan, he's playing his vina. В Вриндаване он играет на вине. And singing. И поет. What? Нарада Муни, баже вина, раде курамана наме. Some trouble. Это постоянно какой-то провокации устраивает. He's very, very tricky. Он такой трекатель, хитрый. You know, during the Ratriyatra festival on the fifth day. Во время праздника Ратхаятры, в пятый день праздника. Лакшми Виджай Утсава, Херапанчами. Этот день называется Херапанчами, праздник победы Лакшми. At that time, Shiva Thakur said. О, Сурб Дамодар. И в этот день. Just see how opulent my goddess Lakshmi Devi is. Шривастакур, находясь в Джаганатхапуре с читанием Махапрабху, Сурб Дамодаром, он сказал: Сурб Дамодар, ты просто вот взгляни, насколько. She has so many servants and powers and opulences. Просто взгляни и восхитись. But you gopis of Vrindavan. Богатство моей Лакшми Деви, ее Айшвари, у нее все, у нее дворцы, у нее слуги. But you gopis of Vrindavan, they just decorated with a few twigs and leaves. У нее несметные сокровища. А кто твои эти пастушки Вриндавана, там украшенные какими-то веточками, там цветочками какими-то? So then Mahaprabhu said to Shrivas. Махапрабху посмотрел на Шривас и сказал. Swarup Damodara is a Shuddha Brijvasi. He's a pure resident of Braj. He does not know anything about opulences. И он сказал, знаешь что, Swarup Damodara, он Шудха Браджабаси, он всегда живет во Брадже, он вообще не сведущ в вопросах Айшвари, великолепия. Swarup Damodara Goswami said, О, Шривас, you have forgotten about the opulences of Vrindavan. Swarup Damodara ответил Шривастакуру, Шривастакур, ты позабыл об Айшваре и Вриндавана. Срия Кантаха Кантаха Парама Пуруша Калпатарава Drumabu Nischintamani Gane Mai Toyam Amritam Kathaganam Natyam Gamanam Niyabhansi Priyasakhi Chidanandam Jyoti Paramapi Tadasva Dhyamapicha. Now, in Vrindavan, every particle of dust is a wish-fulfilling Chintamani jewel. Он сказал, во Вриндаване каждая пылинка – это волшебный камень Чинтамани, который исполняет любое желание. In Vaikuntha there may be a Kalpavriksha, desire tree, but all the trees, even the small bushes and blades of grass fulfill all desires in Braja. Да, может на Вайкунтхе есть там древо желания, но во Вриндаване тебе любая букашка, любая песчинка может твое любое желание исполнить. Or there may be a wish-fulfilling cow, Kamadenu in Vaikuntha, but there are millions of Kamadenus in Braj. То есть тут каждый кустик тебе это древо желания. И да, на Вайкунтхе может жить корова Камадену, это волшебная, но тут их миллионы. In each Vaikuntha planet there's one Lakshmi.
But in Vrindavan, all millions and millions of gopis, everyone is more than Lakshmi. То есть на каждой Вайкунтхе может быть только одна Лакшми, богиня удачи. Но во Вриндаване миллионы Лакшми. Каждая гопи тут это Лакшми. Every step is a dance, every word is a song. И в моем Вриндаване каждый шаг это танец, и каждое слово это песня. When Shiva Thakur, he began to laugh. Shiva Thakur, услышав этот ответ, захихикал. And he put his hand on his armpit. Засунул руку под мышку и стал вот так это делать такие звуки. И просто хихикать. Why? Почему такая реакция? Because he is also Madhu Mangal. Не забывайте, он имеет форму Madhu Mangala. And he is very tricky. It was not his intention to glorify Lakshmi and Vaikuntha. He wanted to say things in such a way to make Swarup Damodar glorify Vrindavan. И вообще это все было хитростью с его стороны, он не собирался прославлять там ни Лакшми, ни Вайкунтху, ни Айшвари, никакой. Просто он хотел спровоцировать Сварупа Дамодара, заставить его прославить Врадж. This is his, don't believe anything that Narad does or he says, because he always has another intention behind it. Нараде доверять не следует, то есть все его намерения всегда непонятны никому. Все завуалированное у него. Why did Narad Muni go to Indra and say, you are the greatest Vaishnava? Хитрый подход ко всему. С какой стати он отправился к Индре и стал его прославлять, говорит, ты лучший Вайшнава. Then he went to Brahma, then he went to Shiva, then he went to Prahlad, to each one he said, you are the greatest Vaishnava. Ходил там к разным, и к Брахме, Шиве, Прахладу, говорил, ты лучший среди Вайшнава. Each one said, no, you should go to this person, he's greater than me. И каждый, кого он посещал, начинали отнекиваться, говорить, да что ты говоришь, нет, не надо меня так захваливать. Иди вон к такому-то, он действительно настоящий вайшнав. Finally he came to Uddhav. И так он обошел многих, наконец-то добрался. And said, you are the greatest Vaishnava. Пришел к Удхаве и говорит, о, Удхава, ты наилучший среди вайшнава. And Uddhav said, yes, I used to think so. Удава потупил взор и сказал, я так раньше тоже думал. Until I went to Vrindavan. До тех пор, пока я не оказался во Вриндаване. And then I realized I was nowhere. И там я понял, что я вообще никто и нигде. In the status of Vaishnavas, of devotees, I am nowhere. Там я понял, что я вообще ни в какой иерархии не состою среди Вайшнава. And I prayed, Асамхо чаранарену душамахамсям бриндаванейким апикомалатаушадинам я джасту джамсаджан айя патамцахитва бейджома кунда падавим срутибевим миркьям. I would be lucky to take birth as a blade of grass or a shrub or a creeper in Vrindavan, and then I might be able to get the touch of the foot dust of the gopis. И там я настолько проникся пониманием возвышенности любви пастушек Враджа, что там я молился просто стать пылинкой на стопе этой пастушки. So understand that from the very beginning, when Narad went to Indra, when he went to Brahma, Shiva, Prahlad, his intention was what? Only to manifest the glories of gopis and Shrimati Radha. То есть изначальная задумка Нарады, почему он начал там с Индры этот вход? Просто его финальный ход это было прославить Враджа Гопи, но вот таким окольным путем он шел потихоньку, преследуя свою цель. He has so many great disciples. У него очень много прославленных учеников. Dhruva is his disciple. Prahlad is his disciple. Chitraketu Maharaj is his disciple. Chitraketu его тоже ученик. Vyasadev, who has manifested all the Vedas, and Srimad Bhagavatam is Narad Muni's disciple. То есть Шрила Вьясадев, составитель Вед и автор Шримад Бхагаватам, он тоже ученик Нарады Муни. Not only that, Purnamasidevi Yogamaya, who organizes all Vrindavan Lila, is Narad Muni's disciple. Не только Вьясадев, сама Пурнамаси Йогамая, которая является дирижером вообще всех вриндаванских лил Кришны, она ученица Нарады. So how great is Shrivas Thakur? То есть насколько возвышен Shrivas Thakur? On his disappearance day means he went to the eternal Navadvip Dham. Поэтому понимаете, что день его ухода это тот день, когда он уже вошел в апракат лилы. And at the same time he is with Chaitanya Mahaprabhu in millions of universes. Но одновременно с этим он сопровождает Чайтанью Махапрабху в миллионах бесчисленных вселенных. He's in Vaikuntha and he's in all the pastimes of all the avatars. Он и на Вайкунтхе, и участник лил всех экспансий аватар Господа. He's in the Голока Вриндаван. And also in all the material universes where Krishna's lilas are going on. Он одновременно и на Голоке Вриндаване, и при этом во всех
материальной вселенной, в которой проходят лилы Кришны. As Narad. В облике Нарада. And also as Madhu Mangala, Krishna's Priyanamasaka. И в форме Приянармасаки Кришны Мадху Мангала. And also as Naradiya Gopi, he has a Gopi form to serve Radharani. Но при этом у него есть еще облик Нарадия Гопи, в котором он служит уже непосредственно самой Радхарани. So in this way, with Chamatkara Vishesh, we bow down millions of times at the feet of Shiva's Thakur and pray for his mercy. В состоянии таком трепете Чаматкар Вишеша мы кланяемся снова и снова, почитая Шивас Такура. Гоура Шривас Чая Гоура Шива. Gaura Shiva Jaya Gaura Shiva.